Приветствую всех любителей ножей и ножевой тематики. В общем, показываю еще один нецелевой метод использования штопора в ножах Victorinox. Можете вот снимаем, сейчас находимся на чердаке. Вот висит у нас тут пальто, сумка, чехол со штативом. Вот так вот видно. Да? Вот, в общем, все это висит на вот таком вот Victorinox. Сейчас вот. Можете смотреть, вот штопор просто закручен. Закручивается в снуданку. Вот так вот используется как вешалка. Всем спасибо.